Венгерский язык входит не только в число самых сложных языков в Европе, но и во всем мире. Я поставил себе вызов выучить венгерский язык. И что у меня с этого получилось? Андрей Вадек, Хармин Сход, Эвеш Вадек, Митробан Долгозом, Эйт Кичит, Безелек Мадярул, Йол Безелек Анголул, Эш Хоросул, Зеретек, Идеген Елвекет, Тонолни, Питер Варон Элек, Питер Варон Ночь, Эш Зеб Вараш, Санкт-Петерварон Эритемек, Эс Кавезо Варнак.